Дамо келькасли, будь ласка. Атис, скажите, пожалуйста, с какими вы ощущениями едете домой в Латвию? Я э, хочу тоже сразу поблагодарить тех, которые мне здесь, э, в Луцком регионе, на Волыне встретили. В первую очередь, Руслан и все помощники, и его э, коллеги. Э, э, я хотел сказать, э, вот сегодня мы только что были около Стеллы, и вот, ну, Руслан, ты спрашиваешь о каких-то таких ощущения. главных ощущениях. И вот после Стеллы сейчас идет слайды, где мы за вот позавчера и день до этого приезжали, встречались с этими 12 детей, потому что четверо там, три сестрочки и братик. Конечно, на это очень грустно, очень тяжело. Это, это непростая вещь, ты согласишься, потому что мы можем делать, что хотим. Мы можем, может быть, даже в Америке миллион достать, но ребенку отца никто, никто не, не, не отдаст. Да? Они бы лучше согласились, как мы понимаем, жить, жить без, без денег почти или очень мало денег, но если бы можно было отца. И знаете, когда встречаешь человека, женщину, она говорит, смотрит, и она говорит ну, что нельзя было поверить и не верить, что такой крепкий мужчина, там 37 или Вишневский, да, или нет, может быть другая фамилия, не важно. ну, это тяжелые вещи. И, но вместе с этим я хотел сказать, что ну, как журналист 19 лет приезжаю, Украина действительно становится и очень много означает. Объездил всю Украину, и можно, можешь, Руслан, своими коллегами по-украински говорить, я пойму. Хотелось выразить этим то, что вот собрал, эту помощь что э, мы с вами мы с вами это просто как бы слова но, конечно нужно делать что-то больше э, я представляю первую очередь как бы себя как одного гражданина Латвии но с другой стороны когда мы просто в фейсбуке объявили то есть э, своим знакомым с которым вот есть контакт я тогда Руслан прислал список и что-то конкретное сделать потому что вот, действительно э, я делаю свою журналистскую работу, Каждый день читаю украинские новости в Латвии, когда тоже я в Латвии или, или не знаю, где я нахожусь, я все время постоянный контакт. И тогда я понял, что ну надо, надо что-то еще, кроме того, что я как журналист пишу, в принципе, одна статья, один комментарий про Украину тоже, как бы каждую каждую неделю. Это, ну как я с какой-то стороны вижу, это моя доля в этой большой войне. Маленькая капля, которую мы, мы боремся, мы знаем про эти гибридные войны, много сказано. Ну вот, и, и тогда, когда решил, что надо, надо что-то еще кроме этого сделать, и пишешь, э, хочешь давить на своих политиков, чтобы поймите, там уже столько, и опять погибают украинские солдаты, Делаете что-то, да, ну. Э, пишем критично про немецкого министра, который говорит, что все, все нормально, да. И... Ну, возвращаемся к этой теме. И тогда я получил от Руслана, был большой список, там было вот у вас 100, 140 детей, я тогда понял, потому что это на индивидуальном уровне, я выбрал от неполного годика до 10 лет, я понял, что и посмотрел, там было два братика в одной семье, в одной семье 4, остальные по одному, эти дети, и мы написали в фейсбуке. И мы еще обратились к Конгрессу, Украинскому Конгрессу Латвии. Мои знакомые, Руслан еще больше знает их. Мы поняли, что это, включается включаются маленькие люди, которые вот от годика, но которые и в школу есть, и постарше. И в течение каких-то неполных двух недель действительно вот друзья, знакомые откликнулись и, собрали. И там специально, вот если там был, допустим, Илья 7 лет, что, допустим, вот кто-то специально для Ильи э, приносил. Был латышский поэт, который очень увлекается, любит футбол, у него два действительно там, ну, я не знаю, какие, мирового стандарта, он принес специально, сказал, это для Ильи, да, ну вот, будущего футболиста. В этой поездке уже родилась уже следующая идея. Идея зародилась в Карпатах, где у нас было, перед тем, как приехать сюда, мы по советам хотели своих старых знакомых. У меня есть хорошие знакомые молодые люди, которые были медиками, на весь Майдан прошли, потом в Айдаре год медиками прошли через многое. Мы встретили их, и они нас навели в Карпаты. Как раз было пятница, суббота, воскресенье. И мы познакомились с чудесными тамошними, и, ну, они из Киева, волонтерами из двумя солдатами и у нас родилась идея, что мы в следующий раз э, попытаемся, как бы уже, уже, немножко начали организовать поездку э, 8, от 8 до 10 украинских солдат, кто воевал к нашим в Латвию поездку. Во-первых, как бы вот тоже как-то немножко посмотреть что-то, отключиться, но и встретиться с нашими солдатами. И вот такую чисто уже профессиональную встречу их по Латвии. То есть и Поделиться опытом, да, и, и, и делать очень, очень многие в Латвии, это, я, чтобы понятно была картина, я долго не буду сейчас говорить, я думаю, что большинство латышей с самого начала понимали, в чем, но у нас, к сожалению, где-то 30% так называемых русскоязычных, из которых, я думаю, половина ⁇ это явные... Путина люди, которые смотрят, верят. И это, это да, это есть проблема. Также, как у вас на востоке Украины тоже, э, как мы знаем истории, начиная еще раньше, чем до голода мора, хотели уничтожить украинцев и в многом преуспели, и поэтому тоже там было сепаратическое настроение, это не секрет, да? много обманутых людей, много которых не хотели что-то что, -то, что -то понять. У нас такие тоже есть, но большинство большинство людей и поддерживает и в принципе я, я еще хотел сказать что это э, я не сказал бы что я делал что-то уникальное потому что Латвия на государственном уровне допустим дала деньги для раненых солдат которых на переоперацию привозят да? Потом привозили волонтеры, собирали для ваших добровольческих батальонов. Я э, два года назад или полтора я приехал из Латвии, снимали мы с оператором, как они везут добровольцам, э, ну там э, одежду военную, там разные такие вещи, там даже они вот под э, спрятали под одежда и друг, э, спрятали какие-то вот там ну э, военные вещи тоже передали. Так что это было. Э, я думаю, что делает, и, и я со стороны скажу, что э, я очень рад за тех латышей, которые включились. Я, и, и что я убедился, Руслан, я думаю, ты тоже, э, что, ну как бы, да, это, с одной стороны, что мы можем помочь особенно, но эти, я от этих матерей услышал, да, что они были так рады увидеть, да, ну хотя мы долго задерживались, ну, семь семей за один день, 8. третий, восемь, да. Viņa uh, skaitā no, nu, rā, ja? bija arī tā līnija, ka, uh, ka bija pārvaldījusi viņu poguļu pāri visam, jo tā bija tā līnija. Viņi bija rādās. Mākslinieks bija tas, kas manā skatījumā bija satikts apmēram pirms mēneša, kad es uzsākuju šo projektu par zemes saktām. Es vācu naudu mūsu zemes saktām, tāpēc viņam bija vajadzīgs ekvivalents, īpaši naktī spējums.

Un, un atcerās daudz man stāstīja par Ukraini. Tad es palūdzu, vai es nevarētu viņam braukt līdzi. Viņš piekrita. Viņš apzīmēja to, ka mums ļoti svarīga neaizvisība, svoboda Latvijā un kā tāds mūsu armija ģēlē. Viņi migrēja ap Ukraini. Kad bija skaidrs, ka jāsabirajas ieheci, tad viņi izlēma, ka mēs paēdīsim. Jo es uzskatu, ka nevar, es nevaru saprast problēmas būtību, ja es neesmu tieši tur iekšā. Jā, nu, nu principā, viņš uh, atzīmās par darbu, bija tā, ka Kīvi arī счита, ka viņam ir jāredz ar saviem gleziem Ukrajinu, lai būtu labāk apņemts problēmu. Uh -huh. Man sajūta ir tādas, ka. Um, eh, Nu, pēdējās divas, trīs dienas esmu bijis ļoti aizkustināts. Protams, satiekot mātes un bērnu. Pastāvot neliels, grazījums, veltījums, guds, reģions, jau tādā formā, kāda ir bijusi reģēla un ko jūs esat izdarījuši. Ir ļoti skaisti. Un tas, protams, ir tikai pirmais, kas jādara.

Nu, es esmu pasniedzējis vairākās universitātēs. Es mācos viņa manā gudrību, jos skatos arī tādas lietas. Un, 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 un es arī esmu zemesarkurs. Es tā jau ir Nacionālajā gvardī. Es esmu aizrāvies ar, ar Ukraiņu un Zemesvardu šo lietu. Он сейчас увлекся в Украину и. Он родился в Америке, он 23 года. но живет в Латвии последние 23 года. Ему эта тема еще интересна, потому что его родители, когда были дети, они должны были убегать от коммунистов, которые оккупировали Латвию в 1944-1945.

так, так, а из, ну что этого изъят по, по, Потому что он, это дает возможность, как бы стараться и лучше понять украинцев. Дуже yeah. дякаем, Мы бы хотели символично вам подарить памятку про луц про нашу встречу. Мы хотим вам символически сделать подарки на память о нашей встрече, хотим подарить путеводители о Луцке вам на память о том, что вы имеете такое большое сердце, любовь к нам. support, for your help, for your giving and offers гівін, smiles to faces to the orphan children. Кожному поіменно був пакунок, де писало там Славик, Славік, такий-то, такий то ну для дітей це було звичайно надзвичайно приємно поіменно, ніби їм особисто подарунки передали з. За кордоном. Що інше вразило, вони не просто, хлопці не просто роздавали подарунки. Кожній сім'ї намагались приділити певну увагу, поспілкуватись хоча б декілька хвилин, представитись коротко, розказати позицію латвійського народу і шалену підтримку до нас, до українців. Дуже цікавилися ідейністю, що стимулювало. Батька тої чи іншої сім'ї, власне, піти на майдан чи піти на фронт. От їх цікавило особисте ставлення кожного загинувшого бійця, що спонукало його піти захищати, чи то Україну, чи сімей для мам, звичайно, це була велика підтримка, тому що це були не тільки матеріальні блага, які привезли хлопці, а це була повноцінна зацікавленість. Закордонних наших братів, можна так сказати, життям їхніх сімей. Ми не вибирали якісь конкретних сімей, де знали, що в них є конкретні проблеми. Хлопці вибрали наослід, ну тобто, бачачи прізвище і там кількість дітей, і виявилось так, що можна було спостерігати, що війна затронула ну, різні верстви соціального статку нашого населення. Тобто, це були люди, яких і житлові умови були прекрасні от можна да спостерігати на фотографіях. А були люди, так які не мають житла, наприклад, навіть була сім'я, якій подарували волонтери будинок в Любомирському районі, як виявилося з її слів. Ну тобто, десь там в її селі, де вона проживає. Ну тобто, що ми можемо сказати? Різного віку люди, різного достатку, різного соціального там якогось становища. Тобто, фактично, війна тронула усі верстви нашого населення. І, от якраз можна було в цьому такому розрізі. Спостерігати, тобто були люди, які загинули під час бойових дій, були люди, які загинули від інфаркта військовій частині. Так нам потрапили, були люди, які під час виконання обов'язків ну, загинули тут теж там, наприклад, від інфаркту. Тобто, в цих 12 сімей були такі різні життєві обставини. Ну що, напевно, дає нам зрозуміти, що не тільки ми маємо такі серйозні бойові втрати, але й не бойові втрати, де люди так не справилися серце. Ну, вдвох, допустимо, з 12 цих. Сімей це теж говорить про те, що це стрес дуже великий. Так само в цьому розрізі сімей, ну, з цих 12 сімей попало так, що двоє батьків бачили своїх діток, один тільки два рази новонароджених, так, а другий тільки перших два місяці. Ну, бачив дитинку, яким вже зараз сьогодні по два роки. Ну, це теж, звичайно, що вражає, що фактично ці діти вони ну, навіть не відчули той батьківської любові настільки, якби ну, хоча б там, ну тобто є такі речі, які, напевно. Вразили і наших гостей, і нас ну, по-новому якось ну, вдали відчути все ж таки всю глибину цієї проблеми, з якою ми сьогодні живемо і нам ще жити і жити. Але кожна сім'я подякувала взагалі ну, волонтерам, тобто не нам, а іншим волонтерам України, і кожну сім'ю фактично ну, була якась волонтерська допомога суттєва і за кордону, і з, і з України це теж не може ну, тішити, тобто, що ми всі разом ми підтримуємо як внутрішньо, так так і маємо ззовні іноземних людей, які партнерів, друзів, які теж перейнялися нашою проблемою. За що ми їм щиро дякуємо. Слава Україні! Героям слава!